Итак, у Земли ветер не больше метра в секунду. Скорее всего, даже меньше. Что совсем изредка чувствуются какие-то на лице такие небольшие шевеления. Чуть подальше на берегу колдунки вроде немножко шатаются иногда. Там вот лежит драйв 2.15, который мы сейчас попробуем загнать в небо при такой погоде. Поднимать буду одной рукой, а во второй руке камера. Что получится, черт его знает. Поднимаю без лыж на ногах. Первая попытка не получилась. Попытка номер 2. Кайт частично прокачался после первой пробежки. Я к нему сбегал, немножко его расправил. Попробую еще раз. Все осложняется тем, что делаю это одной рукой. Не успеваю просто схватиться за планку. Так, с ушками немножко беда, но кайт уже хорошо прокачался. Попытка номер 3. Все. Кайт надут и прокачан. То есть, в принципе, в предельно слабый лайтвинд прокачка ушей никаких проблем не составляет.